Приветствуем вас на нашем канале. Каминная топка от производителя Brunner под названием Steel Камин 7590 представляет собой идеальное сочетание функциональности, эстетики и безопасности. Эта модель является отличным выбором для тех, кто хочет добавить в свой дом атмосферу уюта и тепла с минимальными затратами на обслуживание. Каминные топки Steel Камин 7590 обладают современным дизайном, который гармонично сочетается с любым интерьером. Они изготовлены из высококачественной стали, что обеспечивает их прочность и долговечность. Топки оснащены системой вторичного дожига, которая позволяет максимально эффективно использовать топливо и минимизировать выбросы вредных веществ. Мощность каминной топки составляет 9 кВт, что позволяет обогревать помещение площадью до 80 квадратных метров. Благодаря системе «Чистое стекло» стекло камина всегда остается чистым, а его поверхность не покрывается копотью и сажей. Монтаж каминной топки осуществляется квалифицированными специалистами, которые смогут правильно установить ее и подключить к дымоходу. Система EasyLift – бесшумный и легкий подъем дверцы. Подъем дверцы – это важный аспект эксплуатации любой каминной топки, ведь от того, насколько легко и бесшумно она открывается и закрывается, зависит не только комфорт использования камина, но и его безопасность. В этом контексте система EasyLift от компании Brunner является одним из наиболее эффективных решений на рынке. Система EasyLift обеспечивает плавный и бесшумный подъем дверцы каминной топки благодаря использованию специальных петель и пружин. Это позволяет избежать резких ударов и хлопков при закрытии дверцы, что в свою очередь снижает риск возникновения трещин и других повреждений. Кроме того, система EasyLift предусматривает возможность регулировки высоты подъема дверцы, что позволяет адаптировать ее под рост и предпочтения пользователя. Это делает эксплуатацию камина еще более комфортной и безопасной. В целом, система EasyLift является важным преимуществом каминных топок от компании Brunner и обеспечивает высокий уровень комфорта и безопасности при использовании камина. Габариты каминной топки. Высота 1631 мм, ширина 1106 мм, глубина 641 мм, вес 273 кг. Система «Чистое стекло» в каминной топке Steel Камин 7590 от Brunner обеспечивает чистоту стекла внутри камина, предотвращая его загрязнение сажей и копотью. Эта система работает путем создания мощного потока воздуха, который обдувает стекло и удаляет частицы сажи и копоти до того, как они смогут осесть на поверхности стекла. Это позволяет сохранять стекло в чистоте, обеспечивая прекрасный вид на огонь и предотвращая возможные проблемы с загрязнением воздуха в помещении. Каминная топка Steel Камин 7590 от Brunner предлагает два режима горения: колосниковое и подовое. Колосниковое горение используется для быстрого нагрева помещения, а подовое – для более длительного и равномерного обогрева. Оба режима обеспечивают эффективное использование топлива и минимальные выбросы вредных веществ. Каминная топка Steel Камин 7590 от Brunner оснащена шибером, который позволяет регулировать интенсивность горения и экономить топливо. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки и смотрите другие наши видео.